Денежных выплат для беженцев в Испании нет. Социальная защита слабая, оформление документов медленное. Эти и другие негативные комментарии я часто читаю в социальных сетях. Так почему же сюда еду? Попробуем разобраться. Привет, я Лара. С конца мая 2022 я живу в Испании. Автономное сообщество Андалусия, провинция Кадис, город Херес-де-ла-Фронтера. Нахожусь на программе временной защиты, о которой подробно расскажу сегодня. Ну а вы решайте сами, хорошо или плохо помогает Испания украинцам. Кстати, будет очень интересно узнать ваше мнение по этому поводу в комментариях. Начну с того, что выплаты все же в Испании есть. Только для получения финансовой помощи есть целый ряд «но». В моем случае одна причина, почему я не получаю деньги. Я нахожусь на программе временной защиты и получаю помощь от государства не в виде наличных, а по-другому. Об этом сегодняшнее видео. Программа временной защиты беженцев может предоставляться несколькими ассоциациями. В зависимости от этого, а также от региона Испании и внутренних правил, условия приема могут отличаться. Как я уже говорила, живу в Андалусии, провинция Кадис. Нахожусь под временной защитой ассоциации АКСЭМ. Я на нулевом уровне программы, рассчитан он примерно на 6 месяцев. Второй и третий этапы будут отличаться от того, что я покажу сейчас. Но об этом, естественно, я буду рассказывать позже. Итак, первое и, пожалуй, самое важное – это предоставление жилья. В моем случае временные апартаменты оказались очень хорошие. Смотрите, какая замечательная студия с вот таким вот местом для отдыха и, в принципе, работой на компьютере. Есть телевизор, есть вот такой вот шкаф, куда можно наконец-то развесить все вещи. Есть наконец-то большая кровать, ура, ура! Есть второй вентилятор, потому что, к сожалению, сейчас, в данный момент, несмотря на безумную жару, система кондиционирования отключена, что-то там, проблемы с проводкой, должны ремонтировать. И есть вот такая вот ванно-душевая комната. Угу. Ну, согласитесь, очень даже. Кроме этого, студия оснащена не просто всем необходимым, а также многими предметами, скорее относящимися к роскоши. Посудомоечная машина, например, капсульная кофеварка, соковыжималка, тостер и прочее. Конечно, без всех этих вещей я легко могла бы обойтись, но приятно. И моя огромная благодарность ассоциации за такое жилье. Следующий пункт программы защиты – это питание. Нет, нас не кормят в столовой и не выдают сухпайки на складах. Что-то подобное я видела в соцсетях украинцев, находящихся в других регионах Испании. Как же это происходит в моем случае? Все украинцы, находящиеся под временной защитой АКСЭМ, закреплены за одним из супермаркетов города. Раз в неделю мы ходим на закупку продуктов. В нашем случае, а это супермеркадос Эль Хамон. Еду выбираем, отталкиваясь от личных вкусов и предпочтений. Естественно, алкоголь, табачные изделия брать нельзя, во всем остальном ограничений нет. Еженедельная сумма, выделяемая на продукты, 40 евро на человека, оплачивает представитель компании. Можно ли прожить на эту сумму? За всех говорить не буду, у людей запросы разные. Я могу. И не скажу, что я в чем-то себе сильно отказываю. Посмотрите, как выглядела моя самая первая закупка. Итак, поехали. Финики, соль, уксус, перец, оливковое масло, хлопья, орешки, овощи у нас морковка, помидоры, бананы, перец, яблоки и лучок. Пачка макарон. Я выбрала вот такие вот. Затем багет. И смотрим, что у нас в холодильнике. Так, 6 йогуртов,
сливочное масло, 12 яиц, 2 пакета зелени, сыр 1, сыр 2, колбаска такая-то вкусненькая и бекончик. Вот примерно так вот выглядит. В заморозке половина курицы, ее показывать не буду. Первый раз в магазине я была немного растеряна. Продукты незнакомые, все приходилось сразу подсчитывать, время выбора было ограничено. Но разобравшись в ассортименте и стоимости, все стало на свои места. О ценах на продукты я буду делать отдельное видео, но забегая вперед скажу. За то время, что я на программе, продукты заметно подорожали. К сожалению, экономический кризис из-за войны в Украине коснулся практически всех, в том числе и Испании. Кроме продуктов питания, раз в месяц в том же супермаркете мы покупаем средства личной гигиены и бытовую химию. 20 евро выделяется на шампуни, крема, зубные пасты и прочие необходимые вещи, 30 евро на чистящие моющие препараты. Происходит все по тому же принципу, как и закупка продуктов. Мы выбираем то, что нам нужно, а представитель ассоциации, который с нами в магазине, все это оплачивает. Еще один этап программы – это покупка одежды. У украинцев, находящихся на временной защите, есть возможность купить необходимые вещи один раз в 6 месяцев, то есть к летнему и зимнему сезонам. По правилам ассоциации сделать это можно в магазинах Primark или Sprinter. Общая сумма покупки на сезон 90 евро. Также программа временной защиты включает бесплатные курсы изучения испанского языка, при необходимости помощь психолога, оплата медикаментов. Тему медицины я подниму в отдельном видео, потому что много интересного и необычного оказалось для меня в Испании, особенно после жизни в Египте. А еще ассоциация помогает с оформлением всех документов. Свой первый испанский документ защиты А4 я делала самостоятельно. Эта бумага называется НИЕ. Нужна тем, кто выглядит вот так вот, белый листик. Нужна тем, кто планирует находиться на территории Испании больше 3 месяцев. НИЕ дает возможность быть в стране год с правом трудоустройства. Как оформить? По приезду в Андалусию я отослала запрос на сайт полиции провинции Кадис. Через день получила СИТО. Именно так здесь называется любая запись во все учреждения. На прием в полицию лучше ехать с испаноговорящим человеком. К сожалению, по-английски здесь никто не говорит. Следующим документом будет ТИЕ. Это пластиковая карта иностранца. Сейчас украинцам их дают на 2 года. СИТО на подачу документов на ТИЕ мне пришлось ждать чуть больше месяца. Свободных мест не было. Здесь пришла на помощь ассоциация. Подача была в Херес де ла Фронтера. Заполнение бумаг, подписи, отпечатки пальцев – все вместе заняло около 30 минут. Время ожидания карты 40-45 дней. Признаюсь, когда я летела в Испанию, я знала о программе защиты очень поверхностно. Было неизвестно, в какую ассоциацию я попаду и вообще сколько мне придется ждать свободное место. Поэтому готова была практически к любым сложностям. Но в итоге все оказалось очень хорошо. И я не устаю благодарить всех, кто каким-либо образом помогал и помогает мне. В первую очередь, конечно, огромное спасибо Испании, в частности Андалусии и Херес де ла Фронтера. Сейчас моя главная работа – это изучение языка. Чем я и занимаюсь практически все свое время. Я хожу на курсы для украинцев при ассоциации, а также на уроки испанского для беженцев из разных стран. Но август – пора отпусков во всей Испании, и я не исключение. По мере своих возможностей я стараюсь знакомиться с Андалусией и рассказывать вам не только о беженской программе, а показывать, насколько зажигательная, яркая и опьяняющая эта страна. Ведь путешествие – основная тема моего канала, и менять ее я не планирую, несмотря ни на что.